Captiva 3.2, 8 год. Непонятный звук при сбросе газа и езде накатом от 30 до 20 км в час. Кто знает, подскажите, в чем причина может быть. Опять даю газу, разгоняюсь до 40, отпускаю накатом. Такой какой-то вот, 25 км в час. И затихает. Кто, может, сталкивался, подскажите в комментариях, пожалуйста.